Всем привет! С вами снова Edgy Daily. Давно мы уже не виделись, у нас есть, конечно, новости, но об этом, пожалуй, мы расскажем в следующем видео. А сегодня мы продолжаем начатую серию о Швейцарии, а точнее о том, как это работать как Grenzgänger, то есть когда ты работаешь в Швейцарии и живешь в Германии. Сегодня мы хотим рассмотреть такой случай, когда же все-таки имеет смысл переехать уже в Швейцарию, если есть работа в Швейцарии, а когда имеет смысл оставаться жить в Германии и ездить каждый день в Швейцарию на работу. Итак, начнем. Да, так когда имеет смысл переезжать в Швейцарию из Германии? Есть несколько критериев, так сказать. Нужно обязательно в данном случае рассмотреть как финансовые, так и личные аспекты. Что касается финансовых аспектов, это, конечно же, не стоит забывать, что жизнь в Швейцарии дороже. Поэтому необходимо все просчитать, и если у вас после швейцарской зарплаты, после вычета всех расходов, аренды швейцарской, остается еще хотя бы 20%, допустим, вашей зарплаты, стоит задуматься все-таки о переезде. То есть финансово имеет смысл переезжать. Еще один пункт, когда имеет смысл переехать все-таки жить в Швейцарию. Когда работа требует от вас постоянного присутствия на месте, то есть когда у вас абсолютно нет возможности работы из home office, из дома, и если дорога занимает каждый день в одну сторону больше часа или больше 1,5 часов, это получается в день где-то от 2-3 часов, это значительно ухудшает, конечно же, качество жизни. У нас есть знакомые, которые семья живет в Германии, он работает, например, в Швейцарии, но так как на работу ехать ему 1,5 часа, он всю неделю живет в Швейцарии, то есть один, семья живет в Германии, и домой он возвращается только на выходных. Мне кажется, это возможно как какой-то временный вариант, но когда у тебя семья, дети, это, конечно, не очень комфортно для жизни. Ну, еще вот 2 года назад у меня тоже было предложение работать в Базеле, туда ездить 1,5 часа вообще, но со всеми пробками всегда 2. Мы туда 2 ехали. Я отказался от этой работы, до сих пор немножко жалею, но... Потому что можете представить, это 4 часа в день только на дорогу еще, помимо 8 часов рабочих. Да, они, конечно, компенсируют это высокой зарплатой и всем остальным, но тогда что-то одно вам надо выбирать, либо карьера, либо семья. Да. Еще, конечно же, один важный пункт, когда стоит переехать в Швейцарию. Если вы один, я бы в данном случае даже не задумывалась, то есть если у вас нет семьи, может быть, вы только закончили вуз, однозначно стоит переезжать в Швейцарию и даже не задумываться об этом. Я знаю многих знакомых, многих своих коллег, которые переехали уже из Германии в Швейцарию, и очень мало тех, кто остался в Германии. И я спрашиваю, не жалеют ли они, нет, и они говорят, да, они жалеют, что в свое время все-таки не переехали в Швейцарию. Сейчас, допустим, уже достаточно поздно, потому что они уже могут быть предпенсионного возраста, уже жизнь совсем другая, скажем так. Ну, если вы покупаете в Германии свой дом или квартиру, конечно, это всегда сдерживающий фактор, который вас будет здесь сдерживать. Ну, немногие готовы расстаться со своим жильем. Это проблематично. Ну, всегда, конечно, можно продать его и так далее, но вы должны понимать, продав дом или квартиру в Германии, если у вас, конечно, не какой-то южный, как у нас, город, где высокие очень цены на недвижимость, то вы равносильно не сможете купить в Швейцарии. Ну, это вопрос желания, ваших целей, все возможно. У нас есть, например, также у меня одна коллега, которая тоже жила в Германии, у нее был дом, и они теперь этот дом сдают, но здесь, в Констанце. А живет она в соседнем швейцарском городе Кройцлинген, например. Кому все-таки стоит тогда остаться в Германии, работая в Швейцарии? Опять же, здесь несколько аспектов, как финансовые, так и личные могут быть. Ну, твой случай, то есть наш. Наш случай. Почему мы до сих пор живем в Германии, а не переехали в Швейцарию? Я практически каждый день слышу этот вопрос у себя на работе от своих коллег. Есть для нас несколько причин, конечно же. Одна из важнейших, скажем так, если вы планируете детей, например, или если у вас есть маленькие дети до школьного возраста. Здесь стоит учитывать, что в Швейцарии другие законы, которые отличаются от немецких. И, например,
время по уходу за ребенком, отпуск по уходу за ребенком в Швейцарии очень маленький. Если в Германии мама имеет право оставаться дома с ребенком 1 год, оплачиваемый, а вместе это 14 месяцев вместе со своим супругом, то в Швейцарии это всего лишь 3 месяца. То есть по истечении 3 месяцев мама должна выйти на работу. И работает она до последнего дня, буквально до дня родов. В Германии до родов, 6 недель до родов у тебя начинается как бы оплачиваемый такой больничный отпуск, можно сказать. Защита матери называется. Да. И это действительно так. У меня есть коллега, когда я пришла, она была уже наверное, на 7-м месяце беременности, и ее взяли на работу беременной. Для меня это было немного удивительно, я никогда не сталкивалась с таким случаем. Но для швейцарцев это действительно не проблема, потому что они знают, что после родов через 3 месяца человек уже выходит. Им не нужно ждать его 3 года. И действительно, она работала до последнего дня. Вот буквально она в пятницу отработала, в понедельник у нее были уже роды. Поэтому это стоит учитывать. И если вы планируете, как я сказала, расширение вашей семьи, то я бы еще все-таки осталась жить в Германии, пока вы не пройдете вот этот период, так сказать. И второй пункт, конечно же, когда дети еще маленькие, потому что в Швейцарии ясли, либо кита та же самая, они очень дорогие. Если вы хотите отдать ребенка на полный день, 5 дней в неделю в ясли, то есть до 4 лет, это будет в месяц стоить около 2000 франков. Поэтому стоит учитывать, в зависимости, конечно же, от вашей зарплаты, очень большую часть придется отдавать тогда на ясли. И надо рассчитать, имеет ли смысл это в данном случае. В Германии ясли намного дешевле по сравнению со Швейцарией. Поэтому мы остаемся пока в Германии, потому что у нас есть маленький ребенок, которому чуть больше 2 лет, и оплачиваем мы здесь ясли намного меньше, чем в данном случае мы оплачивали бы, конечно, в Швейцарии. Хорошо. Так на практике работает ли это, что после родов через 3 месяца выйти на работу или нет? Как вы думаете? Это, наверное, вопрос ко всем женщинам, мамам, либо папам. Напишите в комментариях, что вы думаете, можно ли после родов через 3 месяца выйти на работу и оставить своего 3-месячного ребенка каким-то образом где-то в яслях, в ките или еще что-нибудь. Напишите в комментариях, что вы думаете. А что ты скажешь? На практике, я знаю, вот это же моя коллега, 3 месяца ее, конечно же, уже закончились, потому что роды у нее были в феврале. И на работу она пока в офис, она так и не вышла, у нее пока такое исключение, скажем так, ей разрешили работать частично из дома, и она уменьшила свое рабочее время. То есть изначально у нее контракт был на 80%, сейчас она понимает, что она никак не успевает с ребенком работать, и работать 80% даже не получается, поэтому она уменьшила сейчас до 50%. И то у нее очень гибкий график, то есть она подстраивается под ребенка, она несколько часов работает утром, например, несколько часов она работает вечером, и так в сумме, чтобы у нее набиралось 50 часов. Конечно, большой плюс, что работодатель идет навстречу. В этом плюс многих работодателей, как в Германии, так и в Швейцарии, что нет каких-то строгих правил, все стараются понять личную ситуацию. Но в целом это очень сложно. Поэтому если вы находитесь именно на данном этапе развития вашей семьи, то все-таки Германия имеет здесь больше преимуществ, чем Швейцария. Какая еще личная ситуация может влиять на выбор страны? Какие еще нюансы есть? Здесь также нужно учитывать, конечно, ситуацию по работе вашего партнера. Если он работает в Германии в данном случае, то, возможно, имеет смысл все-таки оставаться в Германии, потому что чаще аренда, расходы здесь ниже, так будет жить комфортнее, иначе придется второму человеку ездить больше. Но, конечно, если оба работают в Швейцарии и семья продолжает жить в Германии, тогда это может быть немного доставлять дискомфорт. Глупо, да? Немного глупо в данном случае, когда все-таки вдвое работают в Швейцарии, имеет смысл уже переезжать всей семье тогда в Швейцарию. И еще один пункт, конечно, это когда ты хочешь чувствовать себя своим, когда ты общаешься с коллегами, все равно все знают, что ты из Германии приезжаешь, да, и для тебя это все новое, ты как бы не у себя дома. И если тебе не хватает вот этого чувства, чтобы тебя
приняли, так сказать, в свою стаю туда, тогда это тоже может быть одной из причин переезда все-таки в Швейцарию. И говорим вам, как коренные немцы. Да. И что бы я еще добавила, наверное, это, конечно, стоит учитывать ваши цели. Если вы хотите в будущем получить швейцарское гражданство, то стоит переезжать как можно раньше, потому что чем раньше вы переедете, тем раньше вы, конечно, там обоснуетесь, интегрируетесь и раньше получите гражданство, если это для вас важно. Если у вас такая цель не стоит, вам абсолютно все равно, будете ли вы в дальнейшем обладателем швейцарского паспорта, тогда просто отталкивайтесь на свою личную ситуацию. Возможно, у вас очень много друзей в Германии, и вы не хотите заново строить этот круг знакомств, общения, например, в новой стране. А если вас ничего не держит, могу точно сказать, по сравнению со своими коллегами, которых я каждого спрашивала, кто переехал из Германии в Швейцарию, жалеют ли они, либо они бы все-таки хотели остаться в Германии. Нет, ни один человек не сказал, что он жалеет о своем переезде. Наоборот, все меня спрашивают, коллеги, они действительно не видят смысла оставаться в Германии, когда ты работаешь в Швейцарии. Если перед вами стоит такой вопрос, обязательно просчитайте для себя несколько пунктов. Во-первых, личная ситуация, сколько будет стоить ясли, например, сколько стоит аренда жилья в Швейцарии, в том регионе, где вы будете работать, потому что, конечно же, цены в Цюрихе на аренду, как и на жилье и в целом на жизнь, будут отличаться от цен на аренду и на жизнь в каком-нибудь более дешевом регионе Швейцарии, например. И опять же, смотря от того, где вы живете в Германии, то есть смотрите разницу зарплат. Если разница зарплаты также, которую вам предлагают в Швейцарии, незначительно больше от той, что вы получали в Германии, то пока имеет смысл все-таки оставаться жить в Германии, потому что ваши доходы не настолько выросли. А когда разница в зарплате очень существенная, и вы понимаете, что вы без проблем можете покрыть все швейцарские ваши расходы на семью, тогда стоит задуматься все-таки о переезде. Спасибо, что посмотрели это видео. Надеюсь, оно было для вас полезным. Поэтому ставьте лайки, пишите комментарии. Мы очень любим их читать. И в следующих видео обязательно на них ответим. Да, задавайте обязательно свои вопросы, что именно интересует вас еще по поводу работы в Швейцарии, либо работы как Grenzgänger, какие еще есть плюсы, минусы, о чем мы очень любим, например, Задавайте говорить. вопросы также про работу в Германии. У нас огромный опыт, есть чем поделиться, и есть поделиться также чем при составлении резюме. А у нас, конечно же, этот вопрос о переезде в Швейцарию, надо сказать, остается пока открытым. На данный момент мы живем в Германии, потому что у нас ребенок маленький, и для нас это финансово еще нецелесообразно, но мы не исключаем, что это все-таки возможно. Всем пока! Пока!